Салют, Саша, меня. Куда мы сейчас идем? На площадку! Да, мы направляемся на площадку, тут местную. Да, сынок? Да. Мы уже на ней были, но она была закрыта. Погоди меня! Стой, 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 стой. Я хочу первей, я хочу первей. Я первей. Немножечко продвинулись вперед, в сторону площадки, да? Классно? Красотища, да? Прислал сюда. Угу. Сюда. Смотри, видите, кто-то там сидит. О, вот сидит. Помнишь, что ты плавал в бассейне? В бассейне, да. Да, в бассейне. Идем? Да, в бассейне. Давай ручку. Да? На ручки ходят только маленькие мальчики. Двигаемся дальше. Идите в бассейн, когда со мной? Мы добрали. Миш! Получается? Для детей самое то, да? Получается? Да. Вот что. Ты знатный рыбак будешь, да? Да. И буду кешкой играть. Ой, это сам. Ой, ты куда? Так, Нравится? да. С папой на рыбалку пойдешь? Пойдешь? Ой, да. Настоящую рыбку ловить. Настоящий Настоящую, которая шевелится, будет вырываться. Червячком ее нужно будет кормить. Мама, давайте что сажать, я буду ловить это. Понятно. Угу. Сейчас еще помогу. Вот она. Ура! Быстро, быстро, все, Быстрее! Сейчас плавниками отгребет она. Посмотри, пожалуйста. Мне здесь нравится, а тебе? Ребята, если что, приходите тоже сюда. Они тоже так. Нет. Да, я думаю, всем деткам здесь будет интересно. Да.
Сильно. Оба-на. Играем? Шайбу у вас. Гол! Еще один. Два один. Где она? Она у тебя под этой. Гол! Прозевала я. Сама себе. Мам, подожди. Я тебе забью, мама. Мама, я тебе забью. Мама, и себе сам. Мама, себе забыл. Да. Ого! Еще? Ты куда? Мама, ну пока еще есть время. Угу. Да-да. Спасибо за игру. Ты гонщик? Я накрыл. Какой у тебя музончик классный. Я сюда включу. Понял? Когда ногу включишь, сюда. Мама, это что за плод? Не знаю. Куда едешь? До тебя. Мужчина, куда вы едете? До тебя. Ко мне? Да, и до папы. Тачка у тебя вообще крутая. Все? Приехали? Да. Пойдем на другой аттракцион.